Уважаемая Елена Петровна, уважаемые коллеги, я, наверное, мостик такой должен перебросить с докладом Дениса Андреевича. Действительно, представленные данные, в том числе и отечественные, в какой-то степени отвергают рутинную практику нашу, когда мы очень часто применяем противовирусные препараты. И вот эти все фразы о том, что препараты противовирусные не должны применяться при остром отите, они обусловлены тем, что на самом деле на Западе противовирусные респираторные препараты это что? Это адамантаны, это озельтамивир, занамивир, пирамивир, то есть противогриппозные препараты. Там нет препаратов, которые есть у нас. Просто нет. Головная боль для нас почему не регистрируется? Ну, мы понимаем, почему у нас такой большой арсенал этих препаратов. Они все появились в свободном доступе в 90-е годы, когда многие ранее закрытые лаборатории, работающие на определенный контингент, вы тоже понимаете на кого, в условиях рыночной конкуренции стали выводить на фармацевтический рынок. Вот и все. Значит, главная задача, которая стоит сейчас перед производителями, заключается в регистрации этих препаратов. Для этого необходимо проведение полноценных клинических двойных плацебо-контролируемых исследований. Но если я получаю прибыль без всей этой головной боли, зачем я буду это делать? Вы понимаете, проблема-то в чем? Наш рынок эти препараты берет. Они продаются, мы их используем. Зарегистрироваться за рубежом они не могут, потому что они не проводят исследования. Для нас, кстати, это тоже очень большая проблема. Нет клинических исследований достоверных, они не будут в национальных руководствах. Они не будут в национальных руководствах, страховая компания вправе предъявлять нам иски. Да, что там иски? Это судебные дела. На каком основании я применяю препараты, которых нет в национальных рекомендациях. Если действительно законодательно будет все решено так, как хотят сделать, что мы с вами должны назначать только те препараты, которые рекомендуются профессиональными ассоциациями. Зарегистрировано все, но это не значит, что все мы это должны использовать. То есть это нерешаемая проблема. Она не решается только по одному, по самому главному поводу. Регистрация государственная уже прошла. Зачем мне платить деньги на проведение исследований? А заложниками ситуации оказываемся мы с вами, практикующие врачи. Поэтому если бы целый ряд лекарственных препаратов, которые обладают противовирусной активностью, не только противогриппозной, был бы там, ну вот навскидку, что там еще есть? Рибавирин, высокотоксичный препарат, интерфероны, высокодозные, которые разрешены только при лечении гепатитов, там нет той палитры препаратов, направленных на респираторную инфекцию. Все, что мы слышим о том, что там какие-то препараты, да, что там, Теларон, 70-е годы, изопреднозин ваш любимый, который 70-е годы. Все проведено. Это у нас сейчас только можно рассказывать о том, что это высокоспецифичный препарат. Вывод какой? Отвечая на ваш вопрос, лечить, не лечить. В каждом конкретном случае мы должны понимать, что решаем вопрос индивидуально. И в первую очередь, храня себя любимого от карающего меча прокурора. И я, если честно, с боязнью жду того момента, когда действительно клинические рекомендации станут не просто настольной книгой, а юридическим документом. Потому что это будет для нас с вами очень большая проблема. Очень большая проблема. Ну и теперь непосредственно к тому, о чем я хотел сейчас с вами поговорить. Среди симптоматической терапии мы понимаем, что нередко мы назначаем какие-то лекарственные средства, которые при острых респираторных инфекциях купируют кашель. В принципе, тоже, наверное, это уже такая избитая, знаете, набившая оскомину тема для разговора. В 97% случаев кашель при острой респираторной инфекции – самокупирующееся состояние. Через 3 недели он сам пройдет. Готовы ли мы, вернее, мы-то готовы, готовы ли наши родители, чтобы их дети кашляли 3 недели? Нет, безусловно, нам придется что-то делать. Но в целом это защитная реакция, мы понимаем, что фаза закончится эксудацией, все прокашляется, слизистая восстановится, ничего этого не будет. Как только мукоцеллярный клиренс, который должен работать адекватно, возьмет бразды правления и будет проводить санацию респираторного тракта.
А вот теперь дальше очень интересно. В нормальных условиях соотношение двух слоев, верхнего и внутреннего слоя. Кстати, внутренний слой, он настолько реологичен, что он позволяет совершать постоянно мерцательному эпителию, ворсинкам, ресничкам адекватные колебательные движения. Именно это и позволяет поверхностный слой, на который, по сути, цепляются инородные какие-то компоненты в воздыхаемом воздухе, те же возбудители, просто-напросто выбрасывать, в проксимальном отношении собирать и в дистальном направлении все это выталкивать. Так вот, как только возникает воспалительный процесс, мукоцеллярный клиренс не справляется с нагрузкой. Отек, повреждение эпителия, существенное изменение слоя поверхностного, то есть в этом отношении увеличение секрета, который мы уже начинаем называть тогда мокрота, не просто слизь обычная, а мокрота, приводит к тому, что изменяется соотношение, это все это приведет к застою. По сути, адекватно работающая санирующая система мукоцеллярного клиренса не сможет справиться с этим. И тогда возникает необходимость каким-то образом вот эти все изменения, обратите внимание, насколько более высокий удельный вес становится плотного, плохо подвижного, при существенном уменьшении внутреннего слоя, который реологичен и давал возможность без воспаления адекватно ресничкам выталкивать это все скопившееся наружу, это приводит к тому, что возникает рефлекторная каша. Это защита. Вывод. Может быть, защиту эту особо не трогать, и опять надо взвешивать за и против. Если родители готовы терпеть 3 недели, ничего не делать, и знают, что в 97 случаях из 100 это не закончится осложнением, то, может быть, и есть смысл. Но в большинстве случаев для улучшения так называемого качества жизни мы все равно что-то назначаем. Быстрее купируем кашлю. Очень важно не подавить кашлевой рефлекс. Если нет изнуряющего, болезненного, нарушающего сон, аппетит, приводящего к рвоте кашля, в остальных во всех случаях мы должны назначать какие-то препараты, которые улучшают реологические свойства мокроты, сохраняя кашлевой рефлекс. Ну и теперь еще одна очень интересная деталь. Значит, коллеги, в отличие от нас, у взрослых отношение к этому достаточно легкое. Вот посмотрите, значит, вот эти все классификации в отношении кашля. Ну как можно симптом классифицировать? На самом деле надо классифицировать нозологические формы. Взрослые к этому подходят проще. Если кашель больше, обратите внимание, 2-3 недель, начинается вот эта градация. Более того, обратите внимание, что она отражена даже в МКБ. До установления диагноза длительный кашель, но мне бы хотелось увидеть педиатра, который с легкостью ставит такой диагноз. Кашель. То есть без детализации, просто симптом. До нас сотрут порошок, если я в выпускном эпикризе напишу такой диагноз. На самом деле у взрослых это все вполне приемлемо. Кстати, не только кашель, и другие симптомы без детализации, без верификации тоже представлены в МКБ-10. Это еще раз говорит о том, что прессинг в отношении врача, особенно педиатра, в нашей стране неадекватен. От нас требуют, по сути, того, что мы не должны делать. Ведь для того, чтобы установить диагноз, необходимо время. Но нет у нас возможности прямо сегодня решить все вопросы. Этиологическая расшифровка, вирусы либо бактерии, там, есть необходимость проведения бронхоскопического обследования и так далее. Целая палитра всего этого. Значит, какое-то время все равно мы должны потратить. Понятно, что все пропедевтические вот эти все вопросы, они, конечно, должны учитываться для того, чтобы разобраться, из-за чего этот кашель не купируется так долго. Ну и если мы с вами будем детализировать теперь уже непосредственно основные причины, то все-таки это у детей воспаление. Наиболее частая причина, в том числе и так называемого затяжного кашля, это воспаление. И из них на первом месте это инфекционное воспаление. 2/3 случаев, это наши данные, примерно такая же картина была получена и профессором Визерницким. Причем интересно, что на втором месте и мы, и он видим аллергические причины. Но Юрий Леонидович подчеркивает, что если это дошкольники, посмотрите, то аллергия только 1/3. Если это школьники, то почти 60% в качестве причины
затяжного кашля – аллергия. Итак, воспаление либо инфекционное, либо аллергическое. Это самые частые причины затяжного кашля. А дальше идут те причины, которые мы тоже должны с вами помнить, хотя они бывают, к счастью, значительно реже. В том числе и такие состояния, как компрессионные синдромы, сдавление трахеобронхиального дерева объемным образованием, в том числе и онкологические заболевания. Ну вот вся палитра этих препаратов, о которых мы с вами говорили. Очень хорошая подсказка, когда мы с вами используем алгоритм простой и легкий, непродуктивный кашель, частый, болезненный, приступообразный, истощающий ребенка, нарушающий его сон, аппетит, да, необходимо подавлять кашлевой рефлекс. Кратковременно использовать разные препараты, есть непосредственно действующие на кашлевой центр, либо действующие блокирующие рецепторы локуса морби, отхаркивающие препараты, которые сохраняют кашлевой рефлекс и нормализуют соотношение водной части и компонентов слизи. И при густой вязкой мокроте муколитические препараты. Ну, вся группа муколитических препаратов достаточно широко представлена в нашем фармакологическом арсенале. Я хочу напомнить, что производные бромгексина, амброксол, на сегодняшний день практически вытеснил само действующее вещество бромгексин, поскольку амброксол уже в активной форме представлены, поэтому ему не нужно 24-36 часов для того, чтобы начинать действовать. Очень быстро действует ацетилцистеин. Кстати, обратите на это внимание, в ряде случаев, когда это маленькие дети, и мы родители не предупредили, чтобы использовали дренажные положения, либо постуральный вибрационный массаж проводить ребенку, помогать откашливаться, у маленьких деток это может привести к заболачиванию аспирационному синдрому, кстати, дополнительному. Ну и производный карбоцистеин. Итак, среди всей этой группы я бы хотел сегодня остановиться на производных карбоцистеина. Они не только улучшают реологические свойства непосредственно бронхиального секрета, либо других секретов респираторных, но и очень важный момент, позитивно влияют в том числе на систему местного иммунитета. Увеличивая, нормализуя мокроту, увеличивают продукцию иммуноглобулина А. Обратите внимание на более быстрое купирование тех либо иных точек, ключевых точек, которые брались за основу по сравнению амброксола с карбоцистеином флюидите. То же самое вы видите и в других исследованиях. И очень интересная работа Юрия Леонидовича Мизерницкого и его сотрудников, которые, назначая карбоцистеин флюидите, либо отхаркивающие препараты, фитопрепараты, увидели, что намного быстрее происходит выписка, купируется симптоматика и выписка больных. И вот здесь приходится говорить еще об одном открытии, очень интересном открытии, это японские ученые, которые показали, что оказывается, карбоцистеин обладает, это не его основное действие, но он обладает дополнительно еще и противовирусным эффектом в обычных терапевтических дозах. Я напомню, что для того, чтобы некоторые респираторные вирусы, ну в частности риновирусы, могли проникнуть внутрь клетки, необходимо, чтобы были активно действующие молекулы адгезии, ICAM-1 рецепторы. Потом необходимо для адекватной репликации, здесь мы сейчас будем с вами это видеть все, определенная продукция тех либо иных цитокинов, которые в свою очередь будут усиливать экспрессию молекул адгезии. Итак, вот проводимое исследование Язуда оказалось, что если используется карбоцистеин, то экспрессия этих рецепторов, обратите внимание, снижается. Следовательно, будет меньше возможности у вируса проникнуть внутрь клетку. Аналогично в отношении эндосом, кислотных эндосом, это внутри цитоплазматические стимуляторы репликативной активности вируса. То же самое в отношении интерлейкинов, в частности, исследовали интерлейкин 1, 6, 8, как в надосадочной жидкости, так и непосредственно в культуре клеток. Ну и в целом можно делать вывод, что суммируя эти эффекты, количество, обратите внимание,
количество возбудителей, если сравнивать по результатам ПЦР-исследования, их репликативная активность под действием карбоцистерина, уменьшается, в том числе и на основании непосредственно уже антигенной вирусной нагрузки. Таким образом, помимо муколитического эффекта, который хорошо известен, описан, муколитического муколитотонного, имеется еще и потенцирование противовирусной активности, если речь идет о риновирусной респираторной инфекции. Благодаря тому, что происходит уменьшение выделения медиаторов, в конце концов, одновременное восстановление мукоциллярного клиренса позволяет намного быстрее купировать кашель при текущей острой респираторной вирусной инфекции. Спасибо большое. Если есть вопросы, я готов ответить. Спасибо.